понимаю о том, что надо выкладывать влог, надо... Так, всем привет, всем добрый вечер. Вот я разбираюсь до сих пор со своим стабилизатором. Смотрите, какие носочки. В общем, я принимаю решение, что вместо нового телефона, который мне очень нужен, потому что этот у меня очень сильно глючит, и на нем нет памяти даже для элементарных снимков, я буду покупать себе новую камеру. Единственное, что надо, во-первых, выбрать ее, во-вторых, заработать. Я, конечно, хотела купить автомобиль и сделать права себе, но сейчас понимаю, что как бы автомобиль может и подождать, а вот новую технику для того, чтобы развиваться, она реально необходима. Также мы будем открывать спулку в Варшаве, и я думаю, что будем даже привлекать, возможно, людей из Украины для того, чтобы делать освещение, зазволения и приглашать на работу к нам, как бы забирать таланты сюда. Я также хочу вас позвать воспользоваться нашими услугами. Это фото, видеосъемка, это создание контента, создание полностью визуала вашей страницы, это также контекстная реклама, SEO-продвижение, это плюс к этому всему таргет и контекстная реклама. А вот как раз таки загружаю сейчас видос на свой канал. Просто столько новостей произошло за это время, я вообще влог не снимала, забила на YouTube канал. Всем доброе утро, в общем, я уже в офисе, сейчас 9, ну почти 9, короче, вчера мы тут снимали рекламу для Глоба, также снимали видео и делали фотки для нашей команды, потому что мы сейчас создаем, как вы знаете, я работаю в своем агентстве, и мы сейчас создаем еще команду, которая занимается таргетированной рекламой, контекстной рекламой. И так я слушаю целое утро вот это. Решаем вопросы с документами, решаем вопросы по работе, делаем новые проекты, переезжаем в другое место, занимаемся собой, читаем, развиваемся, гуляем, занимаемся спортом и продолжаем работу. Всем доброе утро, да. Ребята, сегодня мы летим на вертолете. Ой, класс, что-то попало. Окей, сегодня мы снимаем видео. Для людей заказали фотосессию, и сначала мы должны были лететь на самолете, а сегодня мы летим уже на вертолете. Погода, я не знаю, будет видно, не будет, но сам кайф, всегда у меня была большая мечта полетать на вертолете, и я очень надеюсь на то, что получится еще на одно место для Юли, потому что мы будем снимать видео, делать фотки, и, короче, вот так вот начинается утро. Я потом расскажу все новости, которые были за эту бешеную неделю, как я ночевала в офисе, как я, защищаю сейчас этот диплом, пишу, короче, жесть. Поэтому будьте с нами на связи и полетели. Короче, сейчас будем взлетать на вертолете. Мы поснимали очень классные видео, кадры, фотокадры. Сейчас вот смотрите, взлетная полоса. И также ролики, которые мы снимем, я оставлю ссылку в описании на них, поэтому вы сможете посмотреть и лицезреть нашу работу. Всем привет, меня зовут Ева. Я знаю прекрасно о том, что я не снимала видео на YouTube. Честно говорю, вообще не было времени, ни желания, ни сил. Я сидела здесь, в этом офисе, просто с утра до ночи. Вот просто с утра до ночи, в прямом смысле этого слова. Я работала над дипломом, работала и работала с картой побыта. У меня вообще тупо не было, вообще меня не было, я как бы исчезла на эти 2 недели. Завтра святвечер,
25-го Рождество, то есть с вечера с 24 на 25 в Польше и вообще в Европе католики празднуют Рождество. И я приготовила Даниилу, это мой друг, Даниил это мой друг, я вас обязательно познакомлю, возможно мы снимем видео о его переезде в Польшу. Я ему приготовила сертификат на полет на самолете. Это Лоты Видокова в Варшаве, здесь над Варшавой я ему подарю этот полет. Я уже заказала, уже купила, получила уже этот сертификат, он у меня есть. И завтра мы все вместе с вами посмотрим его реакцию на этот подарок. Потому что когда мы ходили гулять, я у него спрашивала, что ты бы хотел, что тебе нравится, что бы ты хотел на Новый год, вот что вообще типа, как, что. Он ничего не говорил, какие-то простые вещи такие рассказывал. И я ж полетела на вертолете. И он мне рассказывает, блин, это моя мечта, как бы я хотела, только вот не на вертолете, а на просто обычном самолетике. Блин, все, я поняла, что я ему подарю на Рождество. Смотрим его реакцию вечером. А сейчас, оказывается, у меня был последний рабочий день в этом месяце. И капец, у меня столько информации. В общем, у меня сейчас куча дел по диплому, который нужно написать еще 40 страниц в работе. А 28 декабря я иду подавать все остальные документы на карту побыта, отпечатки пальцев, платить за карту. И вы знаете, что это просто жесть. Я с Ужондом, я звонила в Ужонд несколько раз, спрашивала, как мне все это сделать. У меня было столько траблов с документами, столько всяких непонятных штук, которые до сих пор продолжаются. Я вообще не знаю, что будет дальше с этой картой, но, короче говоря, надеюсь, что все будет хорошо.